имени, о блаженного от всякого благотворения, теплотою Духа Святаго Твоего, и дашь мне с любовью петь и Тебе. Отверзлись очи Его,
просвети уба милостью Твоею, очи мысленны сердце мне, вопиюще Ти и глаголюща. Слава
книг богоносных, вещание и глаголы исполняй Иисусе, на земле явся, и с человеке невместимый пожил еси, и болезни наши подъял еси, от нуды же ранами твоими мы исцелевше, пейте на выпоку. Аллилуйя, аллилуйя.
облако затварь, явлися, Творец нам, без семени от девы воплотися, из гроба печати не руши воскресе, и к апостолам, дверям затворенным с плотью внизе, тем же чудящийся воспоим.
Все естество ангельское беспрестанно славит Пресвятое имя Твое, Иисусе на небеси. Свят, свят, свят вопиюще, мы же грешные на земли, бренными услами вопием.
очищены от всякие скверны, як уже очистил еще 10 прокаженных, исцелены, як уже исцелил еще сребролюбивые душу Захея, мытаря, да вопиемцы во умилении зовущие.
благодать подожди, всех долгов решитель Иисусе, и прими меня кающийся, як уже приял Иси Петра, отвершегося тебе, и призови меня унывающего, як уже древле Павла гонящегося, и услыши меня, вопиюща ти. Аллилуйя. Аллилуйя.
же приял еси вдовице двелепте, и сохрани достояние Твое от враг видимых и невидимых, от нашествий иноплеменных, от недуга и глада, от всякие скорби и смертоносные раны, и грядущие из мимути всех, вопиющих Ти. Аллилуйя! Голошу зови, такова я.